Всем привет, с вами Админ Снак. Сегодня буду опять проходить Грэнни. И, короче, да. Давайте начнем. Почему я ржу, это не важно. Быстрее. Хорош ржать. Не отвлекай. У меня уже руки вспотели, ёб твою. Так, ну давайте осмотрим сначала все. Почему? Ладно. Я надеюсь, что меня сейчас не убьют. Не будут убивать, как тогда. Окей. Кстати, там на вешалке видел бензин? Ну ладно. На полке, точнее, блядь, вешалки. Блядь, я пернул. Дропнул нахер. Да еще и в окне какой-то хуй. Ну, в смысле... Короче, это что? Это отсюда? А это что такое? Так это же ключ от машины. А, да? Да. Я на Weapon Key похоже. Так, я сюда пойду. Потому что очень даже интересно, что тут. Так, я закрою дверь. Потому что это очень важно. Гайка. Какая гайка, блядь? Это не гайка. Че я несу? Какую-то херню. А, кстати, цифры там не было. Что очень... Че? Я могу... Я могу ходить тут. Нихера. Ой, а там... Там... Напряжно, да? В этой херне можно ходить, оказывается. Я случайно это заметил. А это баг, интересно, или это фича? Где она там капкан свой ставила? Так, сейчас. Ладно, я, наверное, пойду поставлю ту... Ну ладно, я, пожалуй... А, так ну... Блять. Ну, чё она туда пошла? Сука. Я ее уже не могу. Надо как-то действовать. Она ушла? Она опять капкан поставила. Я слышал все. Так, ладно, надеюсь, что ее там нету ни хера. Так, ебашим на эту... Ну, да, короче, так понятно, куда. Что это? О, ремонти контрол. Так, юзнуть я его не могу. Я надеюсь, что я запомню, что он тут. Так, подожди. Так, я иду быстро. А не понимаю, как я иду быстрее? Пешком? Вперед или в жопу? О, это... Бирдсит. Пойдет. А где была другая? А, так хуй-то там. Надо ключ найти. А где была вторая? Ты не помнишь? На втором этаже в полке. А, ну да. Это же никогда не запоминаю. Так, ну хорошо, что хотя бы это по пути херня.
Я надеюсь, что я хоть сейчас ее пройду, потому что, как бы, это не делал. Я опять напердел. Так вот, то я прохожу, а пройти не могу. Что это? Отлично. Она придет? Здесь прячься. Да нет! Иди в жопу. Почему тут нет лестницы наверх? А я могу? Нет, не могу. Так, получается, Я, надо... кстати, отвлек на улицу. Ну да. Прикольно. Почему я не могу просто взять и достать эту херню? Ну, типа... Ну вот, ну, вы поняли, да? Или вытолкнуть как-то можно. Ладно. Надо сейчас пойти в подвал. И, типа, все. Ну, почти. Я хоть часто смогу. Нормально. Да какая уже разница? Опа. Так, тут у нас ничего. Что у нас там? Так, во-первых, надо пошуметь обязательно. Во-вторых, открываем компот и садимся в машину и уезжаем. А что, только одно сиденье, что ли? Что за бред? Когда он придет уже? У меня же ключ был от машины, надо его потом заюзать. Но я вроде запомнил, где он, поэтому неважно. Уходи. Что ты крутишься, тут ничего нету. Так вот, надо пооткрывать все. Не знаю, просто. Так, и надо пойти в... Как его называют? К двери, короче. Там же вроде провод тоже надо перерезать. Похуй уже. Где? Так быстрее. Надо сейчас открыть холодос, посмотреть, что там есть. А там нихуя. Ладно, насрать. Ладно, не успел. Так, ну я так понимаю, я сейчас должен... Ремонт и контрол мне еще нужен, кстати. Вот это я погнал, конечно. Так, тут у нас пусто. Тут у нас... О, кстати, надо сюда пойти. Тут, ну, пусто. Подожди, а где ключ? А куда ключ-то делся? Может, там? Я, по-моему, ее слышал. Ну ладно. Да ёбаный в рот. Куда ключ делаешь, забыл? А в натуре, а где он? Я уже забыл, куда я ключ. Сюда? Или куда? Ну и чё? Иди жри. Да блядь! Чё я роняю уже все? Хорошо, что тут мыла нету. Где ключ? Я уже забыл. Да в смысле?
По-моему, ты его в сарае забыл. А, ну, наверное, да. Так, она опять насрала капканом. Ты ёбаный, сука. Или что? Ладно, подожди. Пиздец. А, так вот он. Тут вроде пусто. А что в сарае тогда? Я ж там тоже... Ремонт и контрол там, что ли? Так, ладно, надо сейчас заюзать ключ. А я-то думал, куда заправлять-то надо? А сюда надо заправлять бензин. Молот. А, ремонт контрол. Вот же он. Так, ну давай я нашумлю обязательно. Ладно, я не знаю, может он сюда придет. Пойду за этим. Ну, понятно, короче, да? А в сарае ж пусто. Уже. Блять. Да хорош! Зачем-то буду нести... Ебать тут предметов. Так, надо ружье взять, потому что я так хочу. Ну и давай тут посмотрим. Что тут? Ключ, а ключ полезнее. Только не помню для чего. Для чего ключ нужен? Подожди, это вспоминать надо. Для чего ключ нужен? Ключ нужен... Для чего ключ нужен? Я не помню уже. Да реально, я забыл. Для чего нужен ключ? Ключ. Болты закрутить. Какие болты? А, для машин. И все? А, так все тогда. Сейчас надо его туда отнести. Что, это поезд поехал? Так, а шестеренка, она же вроде в этом. Ну да. Так, да иди в жопу. Чё ты, блядь, тут... Да. Блядь, что нажму? Ай, ладно, пошел сюда, так ладно. Вовремя. Ага. Это вилкранг. А, так это бесполезная хуйня пока что. Она потом уже... А так... Может... Да не падай, дебил! А где она? Она, наверное, там. Надо... Я видел кусок картины наверху. Ну ладно, мне еще надо отнести это в дом. Ну, поближе, по крайней мере, к дому. Так, куда мне еще идти надо? Молоток. Молоток. О, молоток, кстати, мне нужен же. Дропаем и уходим. Молоток, молоток там. И надо в двух местах сломать доски.
Соски. Так, во-первых, надо пойти... надо в 3 местах сломать доски. Для чего нужен этот стик? Этот стик. Да ты тупой! Чё ты её берешь, дебил? Что это? Так, я понял. Почему я не могу просто забаррикадировать себе вход, чтобы... Или отхуярить ее палкой, например. Тоже, блин... Ну, да. Так, ладно, я выкину ее туда, чтобы потом была беда. Уебывай нахуй. Ну! Ты что, тупая, блядь? Ёбнутая, блядь. Ржет, хер пойми зачем. И, в принципе, да. Это что было? Это я? Да ты чё, блядь? Я уж нихуя не делал. Все? Это мне как... Да ты... Блядь! Да ты, блядь, что делаешь-то, на? Ну и что, блядь, ты тут стала? Так, это мне сейчас что? Это мне надо наверх. Да, да. Ну и что ты, блядь? Текстуры свои, блядь, ломаешь. Ты уходи уже. Надо подождать подольше, пока эта тварь уйдет, чтобы я мог уйти. Все, ебашим. Я, пожалуй, пойду сюда. Отлично. Так, ладно, она сейчас придет туда, и я ее, как говорится, наебу. А что тут? Ага. Так мне что, получается, 2 ключа нужно? Что за говно происходит? Так главное, как в прошлый раз, не промахнуться. Я спрячусь, пожалуй. Чё? Ну ты так это... Ну да. А это, в принципе, вроде все. Мне молоток больше не нужен. Интересно, этот трактор слышен на записи? Мне кажется, слышен. Так это ж мусоровоз. Да какая разница? Главное, что мешает, наверное, не знаю. Все. Во-первых.
Это слышно было? Да блядь. Я ненавижу это ждать, пока она уебет нахуй. Еще срет там что-то капканами своими. Куда? Я ничего не делал. Опа, хавчик мой. Блин, я забыл, что это громко. А стоп, а зачем я сюда пришел? Бля, да кто знал, что мне еще надо было сюда ключи эти? А, так молоток мне тоже нужен. Да пиздец. Блять, она сейчас... Блять, она сейчас сделает сюда, потом... Сюда. Да? А, ну иди нахуй. Что ты делаешь, блядь? Ты его сейчас уронишь. Да ты куда пошла? Глухая ты шмара, как говорится. А все, дверь не ходит, откроется, да? Ну, да. Кто ее закрыл? Кто? Объясните. Кто ее закрывает-то вообще? Блять, мне сейчас надо вот это. Потом опять прятаться, ебаный в рот. Не игра, а сказка. А это что? Это не я. В общем-то. Да быстрее! Открывайся! Где я оставил эти плоскогубцы? Что, блядь, происходит? Почему это так шумно? А, вот он. Это вообще жопа. Не жопа, а срак, я бы сказал. Да что за мной никто не гонится? Что-то музыка стрёмная. Если я сейчас пёртну, я в ахуе буду. Да что она тут делает? Какого хера она там была? Просто у нее мозг, что ли, есть? Ладно, пока она там хуйней страдает, я пойду... Это... Да. Да что происходит? Да что происходит? Что у меня на каждом шагу пердеж? Ну, этот, скрипеж. Ну, не знаю, как правильно говорить. Да, бля. Да как? Я шел четко по траектории теории теоремусов, пифагорусов, косинусов, синусов. Как я опять упал? Что за бред? Я опять упал. Как? Ладно, давайте сразу пойду зайти. Ой, перепутал. Да что она тут делает? Что за говно? Что он вообще там забывает? А! Опять ждать, мой любимый.
Чё? Так. Вот что до этого нельзя было. Блядь. Если я сейчас упаду, я обижусь. Хоп! Я ж встал! Ладно, мне насрать. Да! Я сейчас ее наебу. Сучка! Как? Что она там делала? Она должна была вообще прийти. Не сюда. Все, сразу ебашим. Где ключ? Блять. Да ш... Сука, я тебя ненавижу, тварь, блядь. Да блин, я вообще ничего не сделал сейчас. Никакого прогресса. Ключ, блядь. Ну, короче, неважно. О, кстати, я понял, это первый мой сейф кей. Ты иди нахуй. Бесполезная херня. Я обиделся. Что мне делать сейчас? Я не знаю. А, я знаю. А, так да. А дальше что? Что это было? Я ее успею, хоть нет? А, так я ж... Какая, блядь, разница? Нажал. А реально, что сейчас делать мне? Я уже не знаю. Мне сейчас нужно в этот ремонте рум, так сказать, идти за кодом. За котом. За листочком. О, кстати, я понял. Скоро начнется, наверное, мое любимое. Что он тут делает? Сейчас я пойду за ключом и пойду в свое любимое место, наверное, в этой игре, которую все просто обожают. Да. Что она тут забыла? Да что тут разлилась, блядь? Ладно, медленно ходит результат. Ну или как там. Куда ты? Ну, да, блядь, я ключ не могу подобрать. Быстрее. Да что я делать-то должен был? Ну, можно было, в принципе, в свою комнату пойти. Это какой? 4-й день? 4-й день. А, подожди, может быть тут чем-нибудь? Я ж тут не обыскивал ничего. Пусто. Ну, почти пусто. Ну, я понял, ничего нет. Весь дом пустой. Десантируемся.
А, так, ну, можно же было взять что-нибудь с собой. Ключ какой-нибудь там, я не знаю. А где она? Вот тут? А, тут тогда что? А, ну, в принципе, я сейчас выберусь. Охуенно ты столкнул. А она сюда придет? Вроде как до звук был. И куда она пошла? И куда? На полпути развернулась и пошла куда-то. И она типа меня преследует? Она что, сейчас сюда ко мне придет? Подожди, а что мне надо? Ключ. А где ключ? В сейфе. В сейфе, да. А где? А, ну да. Да, цифру мы так и не нашли, кстати. Поэтому, возможно, она будет иная. Там, где она была, вроде как. А, куда я, блядь, иду? Ну чё, мы уже знаем. Надо сейчас подождать, какая-то херня. Да тут же было что-то в прошлое. Сука. Уедем. Что? Что я сказал? О! Да ладно. А... Да блин! Чё за хрень? Чё я тут делаю? Ладно. Хотя бы буду знать, где это. А, у меня же есть Энгенепард. Но мне насрать. Сейчас опять туда возвращаемся. Угу. Так, вот он, подвал. Ну или как это можно назвать? Подвал, не подвал. Непонятно, в общем-то. Второй подвал. А может, погреб. А куда мне идти? Вправо? Вправо, вперед, а потом куда? Ладно, мне насрать. Куда я в прошлый раз шел? Ага. Опа, один. Я слышу этого чмошника. Вроде. Или мне кажется. Вообще насрать. Один. Будем знать, что один. Ну, уходи уже!
Тварь. Блин, а может громко как-то было? Ну ладно, я там, может, субтитры поставлю. Там тварь была. Что это? Да ну, у меня сейчас за колесом. А где колесо-то? Я вроде знаю. Опа. А. Так. А что тут пусто? Куда мне идти? Где выход? А, это еще проход? Да ладно. Да зачем мне тут шотган? Опа. Да, да мне тут сколько играть-то надо? 2 часа, что ли? Что это вообще такое? I need some kind of lever. Какой, блин? Что это за говно вообще? А тут что? Отвертка или... А, тут вообще ничего не работает. Лифт. Так, я сейчас опять буду ходить по воздуху, я так понимаю. Ну вот, реально по воздуху хожу, но как бы... Спешл кей, ну, типа. Видали, нет? Я умею. А это говно, оно типа меня что, убьет? Или что? Ой, здравствуйте. Ебать ты лох. Или кто ты? Как выбраться отсюда? А, так зачем тогда финишировать? Куда идти, я не понимаю. О, так я сейчас выберусь. Ой. Вот это да. Где вообще не понимаю ни хера. А тут мне нужен... Господи, у меня руки в кофе, пиздец. Где выход-то, я уже забыл. А, подожди, это мне надо назад. Да похуй. Куда мне идти, я не понимаю. Опа. Где? Это выход? А, ну в натуре это выход. Где бабка? А, ну да. Я спрашиваю, зачем мне ружье? Мне нужно вот эту тут херню сбить. Вообще, я не понимаю, она там так гонит, как Формула-1. Вон там я ее видел. Так, ну это же вроде не слышно. Тут пусто, я так, наверное, понял. А меня не убьют? Я надеюсь. Хавай. А теперь быстрее. Что это? Какие-то садовые ножницы. А что это такое?
А я даже название не прочитал. Ладно, тут безопасно вроде. Нихера. Чаян Кутер. Что это такое? Для чего это вообще нужно? Это как раз таки там, где этот... Да, бля, мне опять сейчас туда спускаться. Тебе там надо цепь перерезать. Быстрее, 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 быстрее. Мое любимое слово. А подожди, а что мне там еще надо? Там же по-любому что-то еще надо. Палка. Палку, блядь, ну ёпта. Может, это очередной способ сбежать? Отвертка. Какая отвертка? Не, отвертка там нельзя, там не юзается ничего. Ты потому что надойти не надо. Да какая разница, я уже вроде наводил. Ничего. Это я погнал, конечно. Он в воде гонит быстрее. Хороший ран. Глаз я вас не так. Вот и правильно. Как теперь туда попасть? Я, по-моему, да. Нет, я сюда только пришел. Один. Так я понял, блядь, как мне уже об этом говорить. Опа. Орёт тут тупорыло. А, вилкран. Уходи. Чё ты ржешь? Пародировал ее кричание. Ой, а она прям тут. А как туда попасть? Через вилкранг. Блядь, ты много чего делать. Чё визжишь, как тупорыло? Ну где? Ага, наебал. Закрывай. Ну закрывай. Неприлично. А зачем я еду? Зачем я туда приехал? Не, я не хочу открывать вторую. Куда идти? Я не помню. Сюда? В натуре. И что-то непонятное. Я не понимаю, что это. Kind of Lever. Что это такое? Код какой-то или что? Пароль. А, так в смысле? Я до этого... Какая уже разница? Мне нет отвертки все равно. А, так ружье. А мне тут только одна часть ружья тут. Где вторая, я хз. Как мне выбраться сюда? Я тоже хз. А, так... А мне еще возвращаться потом что-то. Ёб твою. Хотя можно особо так и не париться. Хе-хе, блядь. Она сзади. Ой, зачем я круг навернул? Куда идти, я не знаю. Я, по-моему, опять сейчас круг сделаю. До свидания. Так как? Где выход? Вообще какая-то лохушка. Ой, здравствуйте. О! Нормально. Что, я пальцы там размял или что? Такой хруст был. А что она меня руку откусила и перенесла на кроватку? Это да. Да не, по-моему, тут не пройду. Как-то не очень. Может, на изи потом попробовать. Но это как-то нереально. Куда идти, я тоже хз. Только если не туда.
Арбалет где вообще? Где ключ от арбалета? Тоже непонятно. Быстрее. Я что тут не смотрю. Ну, хотел бы насрать. Подожди, так мне в любом случае нужно ружье или... Да блин, я не уйду отсюда. Мне нужна свечка. Мне нужно это мне нужно еще. Ключ. Для чего он еще нужен? Нужен ли он вообще для чего-нибудь еще? О, так я придумал. Точно, я вообще забыл. Про что? Про то, что так можно. You want to play hide and seek? Ну и где она? Ну что ты там, где ты там? Что ты там делаешь? Подвал, что ли, открыть не можешь? Открытый. Бля, мой палец болит. Ну и где? По-моему, ей похуй. Бля. Что, блядь, ты там ручку дрочишь или что? Где ключ? Надо еще раз кинуть. Да блин, ты звука не издала. Ну иди уже сюда, блядь. Заеб. Величайший просто. Вот. Я надеюсь, что на... Отсоси. И куда мне сейчас идти? Я уже не знаю. Вообще ключей никаких нету тут. А она сдохла? Нет. Как-то нет. 1 минута. Всего лишь-то. Что вот это? Для чего? Я не понимаю. Что вообще у меня есть из предметов? Тут точно ничего. Хотя я не знаю, куда мне сейчас идти, чтобы было. Мне нужен вилкранг. Вилкранг... Мне на улицу вроде надо. Две шестеренки уже нашел, и ключа нет. Я так и не понял, как эта дверка вообще открыть. Тоже вулкан? Он вроде тут. Он, по-моему, где-то и тут был. Нет. А где он тогда? Вилкранг. Где Вилкранг? Наверху, что ли? Тут? Ты тупой? Что ты себе путь заслонил, дебилой? Так там вроде ничего. Оно уже возродилось! Да там вообще, там оно... Чё? Ну, бля. Ну, я обиделся вообще-то. Ну, вообще, хоть раз там была, нет. Ну, где-нибудь есть хоть какой-нибудь ключ полезный, который мне сейчас пригодится. Где находится это все? Так, надо поднять суету. Ну, тут замок. Тут пусто. Там
Вроде ничего уже. Куда идти, я не понимаю. Что вообще делать, я тоже, кстати, не понимаю. Куда идти? ёпта? Where are you? Я тут. Глухая. Ничего. А где? Тут пусто, тут нет, все, предмет пропал. Не все предметы заспавнились, как говорили великие люди. Вот где вулканг, ты знаешь? I see you. Пиздишь. Ну и что ты тут делаешь? Что он тут забыла? А может в ремонте руме? Может быть... Пусто. Так где он? Этот? А? Где вообще не был? Я не был на третьем этаже. Что происходит? Все тут роняю. Так, надо спрятаться. А мне нужен еще молоток там какой-нибудь. Для чего вообще нужен этот wooden stick? You want to play hide Для and чего? Что мне нужен? Кинтов, левер какой-то, клевер. Левел. Плоские губцы. Они же мне тоже не нужны. Так а где? Так все, я весь дом обшарил, нет ничего. Пусто везде. Да ты тупой. Что ты тут забыла? Ты охуела. Я обиделся вообще-то. Столько играю и пройти не могу. Что ты ржешь? Привет. Ну вот так вот получилось поиграть. Батя, конечно, орёт. Ладно, всем спасибо за просмотр. Ну, всем удачи и всем пока.